Так, приехала, девчонки оставили меня без обуви. Где моя обувь? Это где моя обувь? Я сапоги так радовалась в том году, кто смотрел, покупала длинные ботиночки. У меня были моего размера, еле нашли. Ну все, они где-то это положили, как всегда, чтобы поближе взять. Да, продали, наверное, мои ботинки. Вот хорошо, что я себе вот эти сапоги выслала. Я еще думаю, нужно мне тут что-то вот такое, чтобы не промокало. Ну, ноги промочишь, все болеть начинаешь. Я вот 10 размер себе отправила. Сейчас одела, думаю, какая я молодец, что позаботилась. Буду в них ходить. Видите, сейчас это очень модно, кстати, все. Свет, ты отправила, да, кто заказывал такие-то? Да, ага. Вот они такие свободные, непромокаемые. Мой прикид зимний. Живу по расписанию. Мусор вынесла. Машина — это лучшее вложение в России и на Урале. Ой. Это лучшее вложение. Паркинг и машина. Паркинг. Все забито. Во-первых, не поставить. Вообще, чего? А еще негатив же, помнишь, я тогда ставила? Конечно. Вышла и мне написали, что там какой-то мат на этот. Как? Сколько мне камней вложили, сколько ломали у меня машины. Да, я Боже. говорю. Так выходишь, садишься в тепло, не надо ее чистить, и Вообще, машина-то более-менее нервы, теплая. здоровье, все сохраняешь. Да. Так, едем все по делам. Мы едем, будем расчищать сейчас магазин. Разбирать. Так, мы едем разбирать магазин, все вещи. И сейчас сделаю видео, объявление для тех, кто, может быть, не выкупил что-то. Условия. Будет распродажа. Дети в школу. Да, дети? Малыши. Так, ну у нас холодище очень сильное. Ой, как он близко подъезжает. Слушайте, сейчас. Кошмар с парковками, проблема сумасшедшая. Просто все заставлено вот так вот со всех сторон машины. Вот по такой колее едешь. Не дай бог машина впереди там. Тебе назад надо сдавать. Вот сейчас он отъезжает назад. По целой вот так вот полосе поедет. В общем, все занято. Но, как и везде, во всем мире, везде проблемы с парковками. Так, сегодня пришли на коронавирус. Взяли у меня анализ. Принесли этот пакет. 1900 рублей стоит. Ну, это сколько? Пришел курьер. Мы с Леной все распечатали. И сейчас дают такие такие штуки. Вот там в горле берешь и в носу. Двойной тест. Будет готов завтра. На госуслугах я зарегистрировалась. Сейчас надо отправить будет, когда тест придет. Вот, конечно, слушайте, вот так смотрю, и здесь всем пофиг на этот коронавирус. Вообще никакой масочный режим никто не соблюдает. Все ходят, вот эта маска так вот одета, сказали одеть, вот на вам, я одел. И, конечно, когда смотришь, как страны по-разному относятся ко всему этому, понимаешь, что в России вообще пофиг. Носят, потому что штрафуют. Ну, боятся, что оштрафуют, а не потому что боятся коронавируса, как мне кажется. Зашла в магазин сегодня. Там, во-первых, все с носами вот так вот, маски. И вот тут вот они висят. И кто-то вообще без масок. И вот так, когда смотришь, когда китайцы все упакованные в полиэтилене, просто в комбинезонах, там в масках, я не знаю, в этих защитных, и на нас вот здесь в России, то понимаешь, что вообще какое разное отношение. В Америке, в принципе, хорошо тоже соблюдают, все носят маски, как бы нос закрывать, не до фанатизма, до такого. И очень много в России сейчас болеет, вот прям вокруг, кто вот на работе у меня работает, говорят, у них прямо это, болеют люди. У меня в Америке как-то нету, чтобы вокруг меня кто-то болел, а здесь очень много.
Ну, вот, что бы мы ни говорили, но, видимо, это дает о себе знать, то, что люди так безалаберно к этому относятся. Вот, потом в маске мне очень понравилось ходить, я ее вот одеваю, вот так. Мне Рик еще свою дал, она такая плотненькая, двойная, но и не сильно прилегает. Вот такая вот. Вот тут черная. Вот так вот одеваешь, и как будто у тебя шарф. Она греет, и не так холодно, холодным воздухом хоть не дышать. Ой, что-то у меня так спина сегодня болит. И у меня вот эта паника, что что-то тело начинает ломать. А не прицепился ли он ко мне, этот чертов барановирус, или как его называют. И вот это вот постоянно в голове сидит, так противно, конечно. Но Лена говорит, это возможно от кровати. Когда ты на новом месте спишь, то все равно по-другому. И спина-то начинает болеть, потому что всю ночь в положении непривычном тебе спал. Вот, поэтому, возможно, от кровати, я надеюсь. Лена нам бежит. Что, нормально все? Ты что, с бутылкой, с горячей водой так и ходишь? Везде. Потому что без перчаток. А, Да, Лена. конечно, все вообще стоят без масок. Я сейчас об этом и говорю, тут Да. вообще пофиг всем. Я захожу, Это такая в ужас. маске, там такое Да. маленькое пространство между дверей, где банкоматы Ага, стоят. да. И там, не знаю, человек, наверное, 6-7, очень плотно друг к другу, и вообще все без масок. Вообще пофиг людям. Ну да, Я говорю, на китайцев, когда посмотришь, это просто они в этих... Но они супер защищены. Да, в и нам скафандрах. всем пофиг. Вот все-таки Россия, конечно, вот менталитет. Ну не Вот. только Россия, говорят, что Испания тоже. Да? Ну вообще вот Итальянцы, это испанцы тоже очень от менталитет. менталитета просто Да, зависит. да, вот спрашивают, в чем менталитет, в чем менталитет. Вот в этом во всем вот он От выражается. безответственности называется это. Да.